Меня часто спрашивают, с чего можно начать изучение фэн-шуй. У меня есть прекрасный бесплатный видеокурс для начинающих. После него у вас все уложится по полочкам. Какие системы фэн-шуй бывают, что является реальным фэн-шуй, а что нет, можно ли все-таки спать головой к окну, когда в доме нельзя сверлить и делать ремонт, и много-много других моментов вы узнаете из этого курса. Все ссылки находятся в шапке профиля.